Вітаю вас! Мене звати Іван Голуб. Це програма тема дня. Сьогодні ми поговоримо про успіхи українських паралімпійців. У цій справі нам допоможе спортивний оглядач інформаційної агенції УНІАН Олексій Ігнатенко. Добрий день, Здравствуйте. дякую, що завітали. Що ж, як нещодавно українці? Сварили вітчизняних олімпійців, так зараз е, захоплюються досягненнями паралімпійців. Які на сьогодні досягнення успіхи української збірної Україна здорово виступає на паралімпіаді, дійсно, і е, на даний момент займає третє місце в медальному зачеті, виступає тільки Китаю Великобританії. Зараз Британія. Сейчас 18 золотих медалей. Е, опять же, очень хороший результат продиктований тим, що Україна в течії многих лет создавалась система инвалидного спорта, которая сегодня приносит свои плоды. Плюс э, эти успехи, они э, также возможны благодаря тому, что ранее э, Международный паралимпийский комитет дисквалифицировал сборную России с паралимпиады. Поэтому ну, какие-то места освободились медальные, и э, Украина, как и другие страны, этим благополучно пользуется. На данный момент то есть это Треть... Железнее третє місто. Ми дуже серйозно відстаємо від Великобритании, але прилично оторвались від от США. Впевнений можливо, звісно, до конця Паралімпіади ще залишилася більше неділі, але впевнені можливо, третє місто і буде наше. Цей взаємозв'язок, про який ви сказали, що дискваліфікація Росії дає змогу отримувати більше медалей українцям. Чи він пов'язаний з тим, що, можливо, оця система паралімпійського спорту, про яку ви почали говорити, вона, схожа в Украине с российской? Ну, она и похожа, и не похожа. Похожа она в том плане, что в Украине, как и в России, паралимпийский спорт, он поставлен, ну, по сути, на профессиональные рельсы. То есть это спортсмены-паралимпийцы, действительно, как и в России, как и в России, как и в Китае, впрочем тоже. Они, у них полноценные тренировки, они готовятся к этим стартам паралимпийским, полностью готовятся к циклам, невероятная конкуренция. Этим похоже на Россию. Не похоже тем, что в России это большая государственная программа, которая основывалась самой сутью государства российского. У нас паралимпийский спорт, это во многом, вот тот паралимпийский спорт, который мы имеем, тот успешный паралимпийский спорт, это во многом заслуга одного человека, который уже десятилетия занимается развитием не только паралимпийского спорта, но и в целом помощью инвалидов, кто? Это Валерий Сушкевич, это глава паралимпийского комитета э, Украины, глава национального комитета э, э, спорта инвалидов Украины. Э, он же народный депутат Украины. И действительно, начиная с начала 90-х годов может быть, с 90 -го года, он сделал очень многое для того, чтобы сегодня Украина вот так выступала на Паралимпиаде. В 1996 году, когда Украина первый раз участвовала на Паралимпиаде, мы завоевали 6 медалей, в том числе одну золотую. Но сегодня мы только в первый день Паралимпиады, Украина завоевала 9 медалей. І це дійсно показатель грандіозної роботи, яка була проведена. Тобто, в принципі, можна говорити, що порівняно з 90-ми роками в нас дуже великий, е, велике зростання отримання е, золота на Паралімпійських іграх. І цікаво е, в цьому контексті те, що е, насправді та паралімпійці тренуються на не найкращих е, з точки зору оснащення майданчиків, як і олімпійці, але олімпійці. показывает наищие ну, результаты, неж паралимпийцы. Чему так? Это такой больше социальный вопрос по этому поводу. Дело в том, что у паралимпийцев часто, у инвалидов, которые есть в Украине, в связи с отвратительным отношением государства, к ним у них часто нет выбора, как себя проявить в обществе, как стать личностью в обществе. И один из самых доступных вариантов, который предлагается в стране, это, это спорт. Это спорт инвалидов, это паралимпийское движение. И поэтому им даже не с руки что-то ну, критиковать, потому что, занимаясь даже вот в этих условиях, все равно там, лучший вариант в этой стране им подобрать, в принципе. Достаточно непросто. Коли ви говорите про ставлення держави, що ви маєте на увазі, давайте ну, більше дектуватися на цьому питанні. Ну, По поводу государства есть элементарные вещи, у нас даже пандусов немає для инвалидов. И вот если даже сейчас говорить о Киеве, даже о центре города, то есть выбраться самому на коляске на Майдан Незалежності, ну, это достаточно серйозно. Это испытание настоящее. Тут в общем перейти с улицы на улицу, при отсутствии элементарных зебр это ну, очень сложно. Тут все В подземных переходах зарыто. Поэтому, ну и плюс, конечно же, мы знаем о том, что социальная поддержка инвалидов она на низком уровне, правовая защита инвалидов она на низком уровне. По сути, если ты инвалид, то в стране все так выстроено, что ты должен сидеть дома ну, и мучиться до тех пор, пока ты не умрешь. Но, к сожалению, вот такая вот система в Украине. Если говорить про підтримку з боку державы, чего она існує? иначе кажучи, еще утримают наши золотые медалисты, наши да, вот, да, вот непонятные. этим как раз получается что финансовая поддержка государства она ну, довольно значительная на этой олимпиаде в рио 2016 спортсмены получают золотую медаль 40 тысяч долларов за серебро 26 тысяч долларов и за бронзу 18 тысяч долларов но это еще не предел поскольку уже есть постановление, что через два года на паралимпиаде, зимней паралимпиаде 2018 украинские паралимпийцы будут получать столько же, сколько олимпийцы 125 тысяч долларов за золотую медаль. Поэтому, конечно, вот в условиях в тяжелых украинских условиях для людей это очень существенный бонус, за который стоит бороться. То -то, в принципе, можно говорить еще такие высокие результаты и досягнение... Українців, час це саме через. Не допомогу і не підтримку державы. Ну, вот, ну вот тут да, є определенная вза... ну, взаимосвязь. Потому что, например, если говорить о развитых странах, то есть, если говорить о США или говорить о Канаде, о Финляндии, э, то э, там для человека, э, для инвалида, у него есть выбор, чем заниматься. То есть, во-первых, у него есть его права защищены, он имеет какую-то социальную поддержку, значительную, которая э, позволяет ему не чувствовать себя изгоем в стране. а у нас вот получается вот такая вот ситуация шиворот на выворот. Соответственно, теоретически, теоретически, если вот в Украине будет меняться отношение к инвалидам, я сейчас не говорю о спорте, то, возможно, в какой-то мере ситуация в спорте паралимпийском может быть даже и ухудшится. То есть, есть ли какая-то информация на разе про стигматизацию инвалидов, которая происходит просто <говорит> в обществе? Чи есть она на разе, или уменьшилась она, или Окрім спорту. Ну, у меня нет такой информации по этому поводу. Ну, честно говоря, мне тяжело ответить на этот вопрос. Так же короче, чи важко жити не під час э, Олимпийских игр, нашим э, паралімпійцям? Ну, и кроме Паралимпиады, есть другие соревнования. Более того, опять же, Национальный комитет спорта инвалидов поддерживает не только спортсменов-паралимпийцев. То есть есть еще ДЕФлимпийские игры, есть Чемпионаты мира, Чемпионаты Европы. В Украине, если я не ошибаюсь, 27 центров Инваспорт есть. Опять же, это все создано в рамках одной единой системы, которая выстраивалась годами, начиная с 90-х годов. И в чем заслуга Валерия Сушкевича, то что ему удалось убедить чиновников удалось причем при любой власти он это делал, при любой власти он убеждал, что финансировать спорт инвалидов нужно. В чем разница с олимпийским движением То есть, и в чем разница с другими странами? Само олимпийское движение ну, является... Ну, почему государство финансирует олимпийские виды спорта? Потому что оно является заказчиком э, престижа страны в международных соревнованиях. И Сушкевичу удалось доказать, донести чиновникам нашим о том, что паралимпийский спорт также является вот этим источником престижа, и чего нет в многих других странах. Дивіться, з нашої розмови, виходить, що саме погане ставлення України до людей з обмеженими можливостями, є таким драйвером для паралімпійських успіхів. На вашу думку, може є сенс якось зменшити фінансування наших олімпійців, щоб вони отримували більш високі результати? Ну, це взагалі отдельна тема. Як ну, звісно, що Україна входить в десятку країн, які отримують найбільшу суму за медалі 125 тисяч доларів. И ну, сокращать, не сокращать, наверное, не стоило прежде всего повышать до такой планки, потому что сокращение финансирования, ну, это будет очень непопулярный шаг, и, естественно, спортсмены на него отреагируют самым отрицательным образом. Но в первую очередь нужно думать о том, что повышать благосостояние спортсменов не на олимпийских соревнованиях, а на других соревнованиях и делать, проводить настоящие реформы в спорте, которые, к сожалению, у нас вот последние два года уже тормозятся. При министре Дмитрие Булатове у нас были некоторые подвижки в этом плане создавалось, был проект реформы, но вот на данный момент при министре Игоре Жданове это все затормозилось. В чем суть реформы? В том, чтобы поставить спорт на коммерческие, коммерческие рельсы, то есть в условиях рыночной экономики, чтобы была конкуренция между спортивными федерациями, между Дю э, США, да, между спортивными клубами. Да, и вот в этой всей среде появятся, при конкуренции появятся атлеты топ-уровня, ну, они должны появиться. И, соответственно, в этой же системе должны появиться деньги извне. Поэтому тут речь идет не о том, чтобы сокращать финансирование за золотые медали, а о том, что министерство, ну о том, что не министерство, а даже, скажем, государство в целом должно постараться привлечь как можно больше денег со стороны инвесторов, что на сегодняшний день государство не делает. Если эти деньги будут, то в такой ситуации даже те 125 тысяч долларов, которые получают ныне за золото олимпийцы, они не будут трагедией для госбюджета Украины, ну это будет хорошая сумма, как квинтэссенция всего того, что делается в стране на благо олимпийского спорта. Это очень интересная идея реформы, но общем, почему она наразе не впроваджена? Она тормозится из-за чиновников, из-за чиновников Министерства спорта, из-за чиновников Федерации, она тормозится из-за даже людей, которые работают в Дю США. То есть, условно говоря, в регионе есть ну, возьмем любой, любой город, да, есть там несколько дю США. И уже так много лет заведено в том, что традиционно из местного бюджета в эти дю США перечисляются определенные деньги. Конкуренции никакой нету. И за продукт, по большому счету, который производит эти дю США, никто, никто не борется. И тем людям, которые работают в этой системе, им по большому счету выгодно. Выгодно то, что сейчас происходит. Соответственно, вот так вот получается. Чиновникам из Министерства тоже это выгодно, чтобы федерации были максимально зависимыми от них, потому что если федерации станут независимыми, так как прописано в Олимпийской хартии, то в таком случае зачем тогда Министерство? Ну, конечная цель, конечный итог реформы, по идее, который должен быть, это ликвидация Министерства спорта, как органа, который занимается управлением спорта в Украине, как записано, опять же, в нашем законодательстве. Чи на у спортсменов есть какая-то возможность всплынуть на реформу спорта? спортсмены в первую очередь должны заниматься спортом, да, то есть... Встречаются ряд очень интересных комментариев по этому поводу, ряд комментариев от спортсменов, которые, ну, очевидно, они просто некомпетентны. Не Это не их вина, у них, друг, у них другая работа, другая задача. Ну, я, честно говоря, сомневаюсь, что это вопрос, вопрос спортсменов. Это в первую очередь вопрос, вопрос чиновников. И проблема, главная проблема украинского спорта на сегодняшний день в Украине, это касается и олимпийского, паралимпийского движения, всего, то, что спорт находится на периферии государственных интересов. То есть э, сейчас прошла Олимпиада, две недели пошумели, пошумели о том, что вот беда, беда, завоевали всего там 11 медалей, всего две золотых, как же так, что же за провал. Но прошло время, и уже об этом не говорят, а пройдет еще месяц, и уже даже золотых чемпионов, которые вот у нас были олимпийских чемпионов, э, их фамилии уже даже никто не вспомнит. Это беда Украины это то, чем отличает Украину от э, развитых стран ну, и, там, сложно говорить о США, сравнивать США Украину, но даже сравнительно с Германией, там, со странами Западной Европы. Э к спортсменам другое внимание. То есть, если ты выиграл э, медаль, ты, может быть, получил меньшие деньги от государства, да, но к тебе по постоянно идет привлечение спонсоров, идет популяризация э, спорта, коммерциализация, то есть э, вокруг него крутятся деньги. А у нас вот в течение у нас работает такая постсоветская система, э, по которой э, э, виды Приму спорта получите? питаются, питаются от государства и практически не пытаются привлечь деньги извне, ну, за исключением э, нескольких видов спорта и за исключением тех видов спорта вроде карате, которые не, не входят в олимпийскую программу, у них нет США и они вот строились с нуля. Понятно, что им не приходилось просить раньше деньги и они сейчас вот вполне неплохо развиваются. Ну что ж, тем не менее, Паралимпиада результаты выражают. Какие ваши, может быть, прогнозы до? Продолжение Паралимпиады. які будут результаты Украины? это все кирки из золотых медалей? Ну, э, скорее всего, очевидно, что Украина добудет еще множество медалей. Ну, там, если я не ошибаюсь, букмекеры прогнозировали Украине третье место как раз вслед за Китаем и Великобританией. Ну, это вполне возможно, что Украина займет. Вот, кстати говоря, опять же, если говорить о штатах, которые занимают четвертое место, то штаты отправили на паралимпиаду примерно такое же, ну, я точно цифры сейчас не скажу, но это примерно такое такое же количество спортсменов, как и Украина. То есть это говорит о том, насколько в Украине относятся к паралимпийскому спорту. То есть главное, по большому счету, главное достижение Украины вот в сфере Уваження к інвалідам і проще-проще. Ну що ж, бажаємо нашим спортсменам успіхів. Нам вже час закінчувати. Дуже вам дякую. А телеграфів нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був спортивний оглядач Уніан Олексій Ігнатенко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма Тема дня. До наступних зустрічей.